Слава Украине! Привет всем от Полонского, друзья мои! Друзья мои, день сегодня довольно скучный, потому что Трамп сегодня играет в гольф, а значит ничего не происходит, он не морозит никакую чепуху и рассказывать особо не о чем вроде бы. Но не фигулечки, рассказывать как раз есть о чем, ребята. Итак, сегодня Израиль начал большую операцию в секторе Газа. Кто знает, кто не знает, это пляжная зона на юге Израиля, между Израилем и Египтом, шириной где-то от 5 до 12 километров, где находится тот самый сектор Газа и где злодействует тот самый Хамас. Короче говоря, израильтяне поставили себе за задачу полный захват сектора Газа, переход сектора Газа под полный контроль Израиля, полную зачистку, абсолютно полную зачистку Хамаса, чтобы его там не было в принципе. Ну и я так понял, что израильские войска останутся в том секторе Газа на неопределенный срок, потому что, гнойник тот еще. Но мне кажется, что тут еще дело не только в этом, а дело в том, что они будут вместе с Трампом пытаться осуществить вот этот вот очень сомнительный, сверхсомнительный, я бы сказал, человеческий трансфер людей из Газа, населения Газа, то ли в Ливию, то ли в Сомалиленд, то ли еще куда-то, трудно сказать куда, но вот такие у них, мне кажется, мысли на эту тему есть. Вот, то есть в Израиле снова началась, скажем так, война, не война, но такая, знаете, спецоперация по-израильски, да, пошла. Вот, так что это и надо иметь в виду. Президент Зеленский сегодня встречался с Джей Ди Венсом, это вице-президент Соединенных Штатов Америки, после того, как прошла церемония вхождения, воцарения на престоле, да, на церковном престоле нового папы. Вот. И, кстати, папа такой оказался, я не знаю, пока что видно, что, по словам, на стороне Украины вот в этой схватке с Россией. Опять, на что это влияет, с точки зрения, скажем, практически, вряд ли на что-то это влияет, потому что на Россию Папа Римский не имеет никакого влияния. Или если имеет, то самое незначительное. В любом случае встречался Зеленский, значит, просил очень сильно Джей Ди Венса, смотрите, он же ему показал и рассказал, смотрите, мы готовы к миру. Мы делаем все для этого. Что делает Путин? Он всех посылает нафиг. Он послал на нас еще раз 270 дронов. Он послал всех нафиг вместе с мирными инициативами, так сказать, Трампа. Просто имел всех в виду и творит все, что хочет. Вот такие вот пироги. Так что, посмотрим. Посмотрим, что там американцы в результате ответят, потому что я уже объяснял. Они хотят с Путиным делать большой гешефт, большой бизнес с российским газом. Судя по всему, они хотят торговать вот этим российским газом прямо в Европе. Да. То есть они хотят забирать российский газ в тот момент, когда этот газ приходит на территорию Западной Европы, объявлять его американским газом. Американский газ ни под какими санкциями не находится. И, собственно говоря, пулять его дальше на Западную Европу. Это огромные бабки. Соответственно, по всей видимости, они так и хотят поступить. Насколько это все получится, не знаю, но знаете, скажем так, явно, когда Трамп говорит, что он хочет прекратить убийства в Украине, убийства людей, явно не это его беспокоит в первую очередь, с моей точки зрения, по крайней мере. Его беспокоит прежде всего бабло, а именно вот этот вот самый бизнес с Евросоюзом, да, и вот таким вот образом он хочет зарабатывать бабло, причем большое бабло. Насколько выйдет, будем посмотреть. В Киеве сегодня днем спокойно, а ночью была тревога, более 9 часов была тревога. В Киевской области летали шахеды, все это сыпалось нам на голову. Путин еще раз показал, каким образом он хочет мира. Это все, по-моему, очевидно абсолютно всем, кроме Трампа. Да, и без новостей из России тоже же невозможно, ребята. В России, если приходят новости, то одна более идиотская, чем другая, а другая более идиотская, чем третья. И вот очередная новость, она просто, они как раз из этой когорты, да, значит, там решили объявить святым Жириновского, да, РПЦ, значит, еврея Жириновского хочет сделать святым. Я не знаю, там, каким боком он к РПЦ, но они его чуть ли не пророком хотят объявить, и святым, и туды, и сюды. А знаете, что интересно? Это, значит, как бы такая общественная инициатива пошла, которая поставила их главу этого РПЦ, этого сатаниста Гундяя,
весьма щекотливую ситуацию. Он не знает, как поступить в этой ситуации. И знаете, что он сказал? Он будет советоваться с высшими должностными лицами на России. То есть вдумайтесь, до какой ницости опустилась РПЦ, если по поводу там объявления кого-то святым или по поводу церковных дел главпоп консультируется с светской властью. Это абсурд полнейший. Но это же Россия, это страна абсурд, да, у них все так. Кстати, если кто не знает, то их церковь, РПЦ, она полностью создана светской властью. Там еще и при Петре Первом, потом при Сталине она пересоздавалась. Так что о какой-то там святости говорить, но это просто даже не серьезно и даже немножечко, будем говорить, смешно. Ну вот так вот, ребята, значит, воскресенье практически прошло. Вот, завтра будет день, завтра будет понедельник, проснется Трамп, начнет пороть всякую ерунду, нам будет весело, нам будет о чем поговорить.